шутите, главное, да, пожалуйста, шутите. Я не буду шутить. Мне кажется, здесь вообще не место стола. Просто покажите мне, где ведро и тряпка, я все сама включу, да. Только тем, кто будет вино разливать. Так. Сейчас вы знаете, кто все это счастье придумал, сотворил. И спасибо большое, что вы сегодня с нами. Мне кажется, что изначально была потребность у нас, наша собственная потребность, и моя в частности. И вот, ощутив эту потребность, ну и зародилась идея, так сказать, этого фотопроекта. А потребность это в том, чтобы быть видимыми, но при этом не будучи объективированными, то есть чтобы чтобы я не ощущала себя объектом, когда вот на меня со стороны смотрят, обо мне говорят, и обо мне и о других, и как-то там, не знаю, анализируют, обсуждают, и в итоге решают, ну что мы будем с ними делать. Ну, естественным образом получилось так, что мы решили, что все люди, которые принимают участие как в организации, в реализации этого фотопроекта, эти же люди и являются и героями этого фотопроекта. Спасибо. Когда я пришла в Make-Out, я думала, что от меня требуется только сделать фотографию, то есть привнести какое-то художественное видение. Но это оказалось не так, это очень большая работа. То есть требуется очень большая личная вовлеченность и небезразличность к теме и вообще к людям, которых ты снимаешь. И основная работа была не сами фотографии, а знакомство с людьми и разговор. То есть фотографии — это, по сути, наш разговор с человеком. Когда у меня была потребность поговорить со своей мамой, поговорить со своей семьей, мне нужно это было, мне нужна была эта поддержка с ее стороны, чтобы дальше жить, чтобы дальше продолжать как-то развиваться. И я получил это, и дальше я создал это комфортное пространство, я смог в нем жить. И после этого я смог развивать дальше. И когда мы создали Make-Out на базе этого пространства, мы создали его для всех нас. И этот проект — это наш плод, это все наше. Мне кажется, наш проект, он очень отчасти терапевтичен в том плане, что он действительно может помочь. Ну, то есть я прикидывала на себя, и если бы, например, там, не знаю, год назад, или 2 года назад, или 5 лет назад я натолкнулась на что-то бы похожее, возможно, мой собственный камин-аут, он бы проходил быстрее и менее безболезненно. Я очень рада, что вот этот проект мне, как участнице, дал возможность поговорить о мире, а не о войне. И мне кажется, что сегодня точно мы сюда все пришли просто смотреть друг на друга хорошими, открытыми глазами. Thank you.